Raya Rama Rama Sunja Bihare Jaya Madhama Rama Sunja Bihare Gopi Jana Bhava Giri Madhata Pijana Bhava Майя Пурам Кичай, Ганга Майи Кичай, Джамуна Майи Кичай, Бхакти Деви Кичай, Тулси Деви Кичай, Джаганат Пуридам Кичай. Искан Майя Пур Кичай, Искан Якатна Пур Кичай, Искан Раша Кичай, Сангадан Ягья Кичай. Шри Рамачандра Виджайотсава Кичай. Samaveta Bhakta Vrinda Kichai. Gaur Premanande Hari Hari Bol. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Sri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Om Vishnu Padme Hare Krishna Pasthaya Bhukli Shimati Bhakti Vedanta Swami.
Om Agyana Timarandasya Gyananjana Shalakaya Chakshum Elitanjena Tasmai Shri Gurve Namaha. I was born in the darkest ignorance, and my spiritual master opened my eyes with the torchlight of knowledge. I offer my respectful obeisances unto him. Я был рожден во тьме невежества, но мой духовный учитель открыл мне глаза, озарив мой путь факелом знания. Я в глубоком почтении склоняюсь перед ним. Ванчакалпатрупьяща крипасиндубевача патитанан павханебьо вайшнавебьо намо намаха. I offer my respectful obeisances unto all the Vaishnava devotees of the Lord, who can fulfill the desires of everyone just like desire trees, and who are full of compassion for the fallen conditioned souls. Я в глубоком почтении склоняюсь перед всеми вайшнавами, слугами Господа. Подобно деревьям желаний, они способны исполнить желания каждого и полны сострадания к обусловленным и падшим душам. Ом намо Бхагавате Васудевая. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Is this the snack? Can you put it in the refrigerator, please? It's cold. Yeah. Put it in the refrigerator. I take it. Huh? I take it from pre-chest. Yeah, but please put it in the refrigerator. I'll explain later why. Okay. So today, tomorrow in Mayapur is where I am, is Ramachandra Vijayotsava. Итак, завтра в Майпуре, где я сейчас нахожусь, будет праздноваться Рамачандра Виджайотсава. And according to Amala Govinda Prabhu, in Yekaterinburg, it's today. А Амала Говинда Прабху говорит, что в Екатеринбурге праздник отмечается сегодня. So we'll talk about Lord Ramachandra today. Поэтому сегодня мы поговорим о Господе Рамачандре. Yeah. Да. As far as I know, Vijayotsava means the day that Lord Ramachandra killed Ravana. Насколько я знаю, Виджайотсава означает тот день, в который Господь Рамачандра убил Равану. Okay, so we'll start by reading a verse from Srimad Bhagavatam, Canto 9, Chapter 10, entitled "The Pastimes of the Supreme Lord Ramachandra." Итак, мы начнем со стиха из Шримад Бхагаватам, песня 9, глава 10, названная «Игры Верховной Личности Бога, Господа Рамачандры». Text number 53. Стих 53. Нари бьяди чараглани дукашока байакламаха Ритюш чана читан насид раме раджан ядхок шиджэ. Translation by Srila Prabhupada. Перевод Шрила Прабхупады. When Lord Ramachandra, the Supreme Personality of Godhead, was the king of this world, what happened? Что произошло? Now I can't see my verse because... Теперь я не вижу стих у себя. When Lord Ramachandra, the Supreme Personality of Godhead, was the king of this world, all bodily and mental suffering, disease, old age, bereavement, lamentation, distress, fear, and fatigue were completely absent. There was even no death for those who did not want it. Когда Господь Рамачандра, Верховная Личность Бога, правил миром, никто не ведал страданий, причиняемых телом и умом. Никто не болел, никто не старел, никто не знал утрат, печалей, бедствий. Не было страха и усталости. И даже смерть не постигала тех,
кто не хотел умирать. Purport by Srila Prabhupada. Комментарий Шрилы Прабхупады. All these facilities existed because of Lord Ramachandra's presence as the king of the entire world. Все это было возможным лишь потому, что всем миром правил Господь Рамачандра. What? I think I missed part of that sentence. Say it again. Все это было возможным лишь потому, что миром правил Господь Рамачандра. There's something wrong with the internet connection. I can hear you perfectly well. Did you hear me read that sentence? Yes, everything was fine. Okay, I couldn't hear you. Sorry. I heard about half the sentence. I'm sorry. Okay, let's read it again. All these facilities existed because of Lord Ramachandra's presence as the king of the entire world. Что-то с интернетом. Прочитаем заново. Все эти удивительные явления были возможны лишь потому, что миром правил Господь Рамачандра. So, as Srila Prabhupada says later in the purport, the kingdom of Lord Ramachandra was immensely popular. Still, the concept of Lord Ramachandra, his kingdom, is still very popular in India. Говорит, как скажет дальше в комментарии Шрила Прабхупада, царство Господа Рамачандры было очень популярным, и оно до сих пор остается очень популярным, как и сам Господь Рамачандра. And people talk about wanting Ram-Raja. Люди часто упоминают, что хотели бы, чтобы на земле снова вернулась Рама-Раджа. They want to have a kingdom or a political situation just the way it was when Lord Ramachandra was ruling. Они хотят, чтобы политическая ситуация на земле была точно такой же, как тогда, когда миром правил Господь Рамачандра. On the other hand, their activities contradict that concept. Но с другой стороны, вся деятельность людей противоречит этому постулируемому желанию. Srila Prabhupada said in a lecture, just a minute. Whoops, where is it? В одной из лекций Шрила Прабхупада сказал. Sorry. Прошу прощения. Oh, I can't find it. Oh, dear, what happened? I've lost it. Потерял цитату. Oh, wait, I know where it is. А, знаю, где найти. Yeah. Yeah, Prabhupada says that Sita is the goddess of fortune. Прабхупада говорит, Сита – богиня процветания. That means all of the good fortune and opulence of the creation is the energy of Sita. Это означает, что любое процветание, любое богатство в этом творении – это энергия Ситы. It's actually the manifestation of the grace of Sita. На самом деле, любое процветание – это проявление милости Ситы. Now, what was Ravana's demoniac quality? А в чем проявлялся демонизм Равана? He wanted to take the goddess of fortune. Он хотел забрать себе богиню процветания. He wanted to take the source of all fortune of this world. Он хотел захватить источник всего процветания в этом мире. Which was exclusively meant for the purpose of giving enjoyment to Sri Ram. Который был предназначен исключительно для того, чтобы наслаждать Шри Раму. But Ravana wanted to utilize it all for his own selfish purposes. Но Равана хотел все это задействовать для своих корыстных целей. He wanted to enjoy the property of Ram. Он хотел наслаждаться собственностью Рамы. Our body, our health, our wealth, all the resources of this world, it is all the manifestation of Sita. Наше тело, наше здоровье, наше богатство – все это проявление ресурсов Ситы. Is everybody clear that I'm reading now a letter from Srila, well, no, a lecture from Srila Prabhupada? Я сейчас читаю из записи лекции Шрилы Прабхупады. Oh, wait a minute. No, it's not by Srila Prabhupada.
It's by one of Prabhupada's disciples. А на самом деле нет, это не Шрила Прабхупада лекция, это лекция одного из учеников Шрила Прабхупады. Anyhow, it's based on Sadhu, Shastra, and Guru. Так или иначе, это основано на Саду, Шастрах и Гуру. Anything that we take of this world, which is meant for the service of Ram. Все, что мы принимаем в этом мире, предназначено для служения Раме. That we try to detach from the service of Ram for our own purpose. А если мы пытаемся это отнять от служения Раме и задействовать в личных целях? Means that we're in the parampara of Ravana. Это означает, что тогда мы находимся в парампаре Раваны. Practically the whole world is in the parampara of Ravana. И на самом деле практически весь мир сейчас следует парампаре Раваны. Those who are in the parampara of the great acharyas, а те, кто в парампаре великих ачарьев, such as Madhvacharya, whose appearance day is today, например, те, кто находится в парампаре Мадхвачарьи, чей день явления мы также сегодня празднуем. They are striving to utilize all the fortune and energy of this world for the service of Ram. Такие люди стремятся задействовать любое богатство и все, что есть в этом мире, в служении Раме. And those who are followers of Ravana are trying to utilize everything for their own sense gratification. А последователи Раваны стараются задействовать все для собственного наслаждения чувств. So, just a minute. Минутку. Yeah. Our material desires are very powerful. Наши материальные желания очень сильны. In one sense, just as powerful as Ravana. В каком-то смысле они ничуть не слабее, чем Равана. Ravana is the emblem of the demoniac quality within our own heart. Ravana — это символ демонических качеств в нашем сердце. Internet connection problem. No, no problem. We can hear you very well. Well, I didn't hear you translate that. I did. Okay. What did you translate? Ravana — это символ демонических yeah. качеств в нашем сердце. Because this demoniac quality wants to enjoy the property of Ram. Демонизм состоит в том, что мы хотим наслаждаться собственностью Рам. So any time we have a desire to enjoy separately from the Lord, that means we're followers. To that degree, we're followers of Ravana. И каждый раз, когда у нас возникает желание чем-то наслаждаться, что не связано со служением Господу, это означает, что в этой степени мы последователи Раваны. That means we're trying to take Sita away from Ram. Это означает, что мы пытаемся похитить Ситу у Рамы. So, people all over India want Ram Raja. И по всей Индии люди хотят, чтобы наступила снова Рама Раджа. But their activities, their lifestyle is like that of Ravana. Царство Рамы, но при этом живут они и действуют как в царстве Раваны. That's never gonna work. И это никогда, получается, не сработает. Okay, Prabhupada continues with the purport. Продолжим комментарий Шрилы Прабхупады. A similar situation, in other words, a real Ram Raja, could be introduced immediately, even in this age called Kali, the worst of all ages. Но подобные условия, то есть имеется в виду идеальные условия Рама Раджи, царства Рама, можно создать здесь и сейчас, в Кали-Югу, худшую из эпох. It is said, Kali-Kale, Nama-Rupe, Krishna-Avatar. Говорится. Krishna descends in this Kali-Yuga in the form of his holy name, Hare Krishna, Hare Rama. Говорится, что в Кали-Югу Кришна нисходит в образе своего святого имени. Hare Krishna, Hare Rama. We chant offenselessly, Rama and Krishna are still present in this age. Если мы поем эти имена без оскорблений, Рама и Кришна пребывают с нами, даже в нынешний век. The kingdom of Ram was immensely popular and beneficial, and the spreading of this Hare Krishna movement can immediately introduce a similar situation even in this Kali Yuga.
Царство Рамы славилось по всему миру и несло благо всем его обитателям. Но ту же самую ситуацию можно мгновенно создать и в Кали-югу, если распространить по миру движение сознания Кришны. Therefore, Srila Prabhupada emphasized so much the importance of preaching, of going on sankirtan. И потому что Прабхупада так подчеркивал, насколько важно выходить, проповедовать, выходить на санкиртан. Therefore, Srila Prabhupada called our organization the Hare Krishna Movement. Потому что Прабхупада назвал нашу организацию движение Hare Krishna. Because it's meant to move. Потому что оно должно двигаться. And it moves by preaching. И движется оно благодаря проповеди. When I joined ISKCON about this time of year, 49 years ago. Когда я присоединился к ИСККОНу, это было примерно в это же время года, что и сейчас, 49 лет назад. At that time it was very, very clear to everyone that ISKCON is a preaching movement. На тот момент каждому было очень и очень ясно, что ИСККОН — это проповедническое движение. The emphasis was always on preaching. И всегда основной упор делался на проповедь. The emphasis was always on spreading Krishna consciousness. В центре внимания всегда было распространение сознания Кришны. Srila Prabhupada addresses this point in another verse about Lord Ramachandra, another purport about Lord Ramachandra. Srila Prabhupada касается этой темы в другом комментарии, который тоже посвящен Господу Рамачандре. Chapter 9, text, excuse me, Canto 9, chapter 11, text 25. Песня 9, глава 11, стих 25. Shri Bhadraya Nirvacha Atadishadik Vichaye Patrin Sri Bhuvaneshvaraha Atmanandar Shayansvanan Bodhin Akshata Sanagaha. Sukadev Goswami replied, after accepting the throne, so this is after Lord Ramachandra killed Ravana and his followers. В этом стихе описываются события, которые произошли после того, как Господь Рамачандра убил Равану. After accepting the throne of the government by the fervent request of his younger brother Bharat, Lord Ramachandra ordered his younger brothers to go out and conquer the entire world, while he personally remained in the capital to give audience to all the citizens and residents of the palace and supervise the governmental affairs with his other assistants. Шукадева Госвами ответил, вняв мольбе своего младшего брата, Бхараты, Господь Рамачандра взошел на трон и стал править царством. Он велел своим младшим братьям отправиться на завоевание всего мира, а сам остался в столице, чтобы принимать посещающих его горожан и обитателей дворца, а также вести с помощниками дела государства. Комментарий Шрилы Прабхупады. The Supreme Personality of Godhead does not allow any of his devotees or assistants to be engaged in sense gratification. Верховный Господь не позволяет своим подданным или помощникам предаваться чувственным наслаждениям. The younger brothers of Lord Ramachandra were at home, enjoying the personal presence of the Supreme Personality of Godhead, but the Lord ordered them to go out and achieve victory all over the world. Младшие братья Господа Рамачандры жили дома и наслаждались личным общением с Верховной Личностью Бога. Но Господь велел им идти и завоевать весь мир. It was the custom, and this custom in some places is still current, that all other kings would have to accept the supremacy of the emperor. Тогда существовал обычай, и кое-где он сохранился и сейчас, согласно которому все цари должны были признать верховную власть императора. If the king of a small state did not accept the emperor's supremacy, there would be a fight, and the king of the small state would be obliged to accept the emperor as supreme. Otherwise, it would not be possible for the emperor to rule the country. Если царь малого государства не признавал власть императора добровольно, его вызывали на битву, чтобы заставить его подчиниться. Иначе император не мог бы управлять государством. Lord Ramachandra showed his favor to his brothers by ordering them to go out. Господь Рамачандра явил милость своим братьям, велев им уйти.
Many of the Lord's devotees residing in Vrindavan have taken the vow not to leave Vrindavan to preach Krishna consciousness. Многие преданные Господа, живущие во Вриндаване, дают обет никогда не покидать эту обитель. But the Lord says that Krishna consciousness should be spread all over the world, in every village and every town. Многие преданные Господа, живущие во Вриндаване, дают обет никогда не покидать эту обитель и тем самым лишаются возможности проповедовать сознание Кришны. Но Господь говорит, что сознание Кришны должно распространяться по всему миру и прийти в каждый город и деревню. This is the open order of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Господь Шри Чайтанья Махапрабху ясно выразил свою волю. From the Chaitanya Bhagavat, Antyakanda, chapter 4, text 126. Далее цитата из Чайтанья Бхагаваты, Антьяканда, глава 4, стих 126. Chapter 4, text 126. 4:126, Антьяканда. Kṛtavi ce ace jat nagarādi gram sarvatra prachar hoibe mornam. A pure devotee, therefore, must execute the order of the Lord and must not gratify his senses by remaining stagnant in one place, falsely proud, thinking that because he does not leave Vrindavan, but chants in a solitary place, he has become a great devotee. Поэтому чистый преданный должен стараться исполнить волю Господа, а не удовлетворять свои чувства, навсегда оставаясь в одном месте и гордо думая, что раз он не покидает Вриндаван и повторяет мантру в уединении, то стал великим вайшнавом. A devotee must carry out the order of the Supreme Personality of Godhead. Преданный должен исполнять волю Верховной Личности Бога. Chaitanya Mahaprabhu said, Chaitanya Mahaprabhu said, Jari deka tari kaha Krishna upadesh. Chaitanya Mahaprabhu сказал, from Chaitanya Charitamrita Madhya Lila, chapter 7, text 128. Chaitanya Charitamrita Madhya Lila, глава 7, стих 128. Every devotee, therefore, should spread Krishna consciousness by preaching, asking whomever he meets to accept the order of the Supreme Personality of Godhead. Это значит, что каждый преданный должен распространять сознание Кришны, проповедуя и прося всех, кого он встретит, исполнять волю Верховной Личности Бога. The Lord says, Sarvadhaman parityaja mam ekam charanam vraja. Bhagavad Gita 18:66. Господь говорит в Бхагавад-гите 18:66. Quote, abandon all varieties of religion and just surrender unto me, unquote. Оставь все религии и просто предайся мне. This is the order of the Lord who speaks as the Supreme Emperor. Таково указание Господа, высшего повелителя, императора всей вселенной. Everyone should be induced to accept this order, for this is victory, Digvijay. Нужно побуждать каждого исполнять это указание, и это будет настоящей победой, Digvijay. And it is the duty of the soldier, the devotee, to impress upon everyone this philosophy of life. Обязанность преданного, как воина армии Господа, заключается в том, чтобы убеждать каждого в истинности этой философии жизни. So this verse is about Lord Ramachandra and his younger brothers. There's nothing there about preaching or sankirtan in the verse. То есть в самом стихе ничего не сказано про санкиртану, про проповедь. Там говорится лишь о Господе Рамачандре и его младших братьях. But obviously Srila Prabhupada is absorbed in preaching. Но очевидно, что Шрила Прабхупада погружен в проповедь. And therefore he can connect even a verse like this to preaching Krishna consciousness. И потому даже такой, казалось бы, не связанный с проповедью стих, он может связать с проповедью. And he expects his followers to preach Krishna consciousness. И он ожидает, чтобы его последователи тоже проповедовали сознание Кришны. If you don't preach Krishna consciousness, if you don't go in sankirtan, how can you call yourself a follower of Srila Prabhupada? Если вы не проповедуете сознание Кришны, если вы не выходите на санкиртану, как вы можете называть себя последователями Шрилы Прабхупады? A few sentences ago, Srila Prabhupada said, every devotee should spread Krishna consciousness by preaching. В этом комментарии Шрила Прабхупада пишет, каждый преданный должен распространять сознание Кришны и проповедовать. He says, every devotee.
Тут прямо сказано, каждый преданный. Okay, then continuing with the purport. И продолжаем комментарий. Srila Prabhupada says, of course, those who are Kanishtha Adhikaris do not preach, but the Lord shows them, shows mercy to them also, as he did by staying personally in Ayodhya to give audience to the people in general. Разумеется, Канишха Адхикари не проповедуют. Но Господь оказывает милость даже им, как он сделал, когда остался в Айодхе, чтобы принимать посещавших его людей. Канишха Адхикари means materialistic devotee. Канишха Адхикари означает материалистичный преданный. Пракрита Бхакта. По-другому это называется Пракрита Бхакта. And one of the main symptoms of such a person is he doesn't preach. И один из главных признаков такой личности состоит в том, что такой человек не проповедует. Srila Prabhupada cautioned us not to remain on the Kanishtha platform. И Шрила Прабхупада предупреждал нас, что нельзя оставаться на этом уровне Канишки. But to rise to the platform at least of Madhyamadhikari, which means a preacher. Нужно подняться хотя бы на уровень Мадхьямадхикари. Что означает проповедника? Srila Prabhupada's disciple Smara Haridas relates an incident. Smara Hari? Yeah. Ученик Шрилы Прабхупады по имени Смара Хари Дас рассказывает об одном случае. About one time a devotee came from Punjab and told Srila Prabhupada that he was preaching there. Однажды преданный вернулся из Пунджаба и доложил Шриле Прабхупаде, что он занимался там проповедью. And so they had some brief dialogue. Они кратко побеседовали. Then Prabhupada said, who is your preaching partner? И затем Прабхупада спросил, а кто помогал вам в проповеди, с кем вы вместе проповедовали? Brahmachari said, Srila Prabhupada, I don't have a preaching partner, I'm there alone. И Брамачари ответил, у меня не было партнера по проповеди, я один ездил. Srila Prabhupada said, this isn't good. Srila Prabhupada сказал, это нехорошо. He turned to the GBC and told them that he needs a partner. Он повернулся к GBC, представителю GBC, и сказал, ему нужен кто-то в партнеры. And the GBC man said that there's nobody available. А GBC ответил, а больше никого нету. So then Prabhupada, so Smara Hari Prabhu was there in the room. Smara Hari Prabhu присутствовал при этом диалоге в комнате. Srila Prabhupada said, well, he can go. Prabhupada pointed to Smara Hari Prabhu and said, he can go. Srila Prabhupada указал пальцем на Смара Хари Прабху и сказал, тогда пускай он едет. So the GBC man said, but Srila Prabhupada, we need him here, he's the pujari. А представитель GBC ответил, но Шрила Прабхупада, он нам здесь нужен, он же пуджари. So Srila Prabhupada replied, pujari, this is fifth class. Шрила Прабхупада ответил, пуджари, это человек пятого класса. He said, anyone can offer some tulsi and some water. Любой может предложить божеству туласи и воду. Let him go and preach. Пусть лучше он едет и проповедует. He said, preaching, this is first class. Вот проповедь, это первый класс. Pujari, this is fifth class. А пуджари, это пятый класс. Anyone can do this. Это любой может делать. In other words, to preach Krishna consciousness is a much more advanced position. С другими словами, проповедовать сознание Кришны это гораздо более возвышенный уровень. So then, going back to this purport. Возвращаемся к комментарию. Just a minute. One should not mistakenly think that the Lord asked his younger brothers to leave Ayodhya because he especially favored the citizens. Не следует думать, будто Господь, попросив своих младших братьев покинуть Айодхью, пролил больше милости на горожан, которые остались с ним. The Lord is merciful to everyone, and he knows how to show his favor to each individual person according to that person's capacity. Господь милостив каждому, и он знает, как проявлять благосклонность ко всем преданным в соответствии с их индивидуальными качествами. One who abides by the order of the Lord is a pure devotee. Но того, кто полностью повинуется воле Господа, называют чистым преданным.
Devotees often ask about the definition of a pure devotee. Часто преданные спрашивают, а кто такой чистый преданный? Как определить, чистый человек преданный или нечистый? Srila Prabhupada gives various definitions in different places. И в разных местах Srila Prabhupada по-разному определяет это словосочетание. Here's one. И вот одно из определений. One who abides by the order of the Lord is a pure devotee. Тот, кто во всем повинуется воле Господа и является чистым преданным. So, according to these purports that we just read, в соответствии с теми комментариями, которые мы сегодня прочли, we want to really honor the memory of Lord Ramachandra. Если мы хотим по-настоящему почтить память Господа Рамачандры, and if we want to do whatever we can to actually introduce Ramaraja. Если мы хотим по-настоящему сделать все, что в наших силах, чтобы наступила Рамараджа, then we should go on Sankirtan. Это значит, что мы должны выходить на Санкиртану. We should go out and preach Krishna consciousness. Мы должны выходить и проповедовать сознание Кришны. Okay, any questions or realizations on this particular topic? У кого-то есть вопросы или реализации, может быть, какие-то мысли на эту конкретную тему? Можете писать в чат или можете говорить вслух, свои вопросы задавать. So far, nothing. Okay. Today is also the appearance anniversary of Madhvacharya, but I don't know very much to say about that. Также сегодня мы празднуем день явления Мадхвачарьи, но я не так много знаю, чтобы можно было сказать на эту тему. Except that he was one of the very great acharyas that Srila Prabhupada often quotes. Я знаю лишь то, что он был одним из величайших ачарьев, которого и Шрила Прабхупада часто его цитировал. Who lived about 800 years ago. И он жил примерно 800 лет назад. And his philosophical concept was sort of the precursor to Lord Chaitanya's Achintya Bheda Tattva. И его философская концепция предваряла Ачинтья Бхеда Абхеда Таттву Господа Чайтаньи. He was very prominent and very determined in trying to defeat impersonalism. Он очень решительно и целеустремленно побеждал имперсонализм. There's a little biography of him, an explanation of his philosophy in Satrup Marsha's book Readings in Vedic Literature. Дира Прабу, как называется книга еще раз на русском это? What? How does this book called? Readings in Vedic Literature. Я не знаю, ладно. I don't understand. У Сатсварупа Махараджа есть книга, которая называется «Очерки ведической литературы». Очерки ведической литературы, да. И вот в этой книге приводится небольшое жизнеописание Мадхвачарьи у Сатсварупа Махараджа. Anyhow, so if you want to read about him, you can read it there. Да, если хотите прочитать о нем, то в этой книге это есть. Очерки ведической литературы. It's in the chapter called Teachings of the Acharyas. Глава называется «Учение Ачарьев». And it's translated into Russian. Да, эта книга есть на русском. Okay, if no questions. Бхактин Ирина Максимова has a question. Okay. How to distinguish the will of the Lord from our mental speculations? Как отличить волю Господа от умственных спекуляций? Yeah, well, this is a common question that I've answered millions of times. Это частый вопрос, и я уже миллионы раз отвечал на этот вопрос. Very simple. Ответ очень простой. You have some thought or realization that's in line with Sadhu, Shastra, and Guru. Then it's bona fide. Если к вам пришла какая-то мысль или какое-то откровение, и оно соответствует тому, что говорят саду, шастры и гуру, то это авторитетно.
It was not in line with Sadhu Shastra and Guru. It's mental speculation. А если то, что к вам пришло, не соответствует Саду, Шастрам и Гуру, то это спекуляция ума. And incidentally, as far as I ever heard Srila Prabhupada using that three-way test, Sadhu, Shastra and Guru. И, кстати, насколько я слышал, каждый раз, когда Шрила Прабхупада применял вот этот тройственный тест Саду, Шастра и Гуру. The Sadhu part was, Srila Prabhupada was very clearly referring to the previous acharyas. Под словом Саду Шрила Прабхупада совершенно очевидно подразумевал предшествующих ачарьев. Such as Srila Madhvacharya. Таких как Шрила Мадхвачарья. Прабодхананда Сарасвати. Прабодхананда Сарасвати. Ямуначарья. Ямуначарья. Six Госвамис. Шесть Госвами. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур. These were the acharyas that Prabhupada referred to as the sadhu part of Sadhu Shastra and Guru. Именно таких ачарьев Шрила Прабхупада подразумевал под словом саду в этом тройственном тесте саду, шастры и гуру. Never contemporary sadhus. В этой связи никогда не имеются в виду современные саду. Certainly we have contemporary Vaishnavas who are sadhus. Да, безусловно, есть наши вайшнавы, современники, которые без сомнения саду. But at least the way I saw Prabhupada, heard Prabhupada using that test, Sadhu, Shastra, and Guru, he was referring to previous acharyas. Но, по крайней мере, Шрила Прабхупада, когда использовал это испытание того или иного знания, Sadhu, Shastra, и Guru, по словам Sadhu, он всегда понимал предшествующих ачарьи. Great acharyas who, whose words and lifestyle were, how do you say, whose words were practically the same as scripture. В этой связи слово саду означает великие ачарьи, чьи слова и чья жизнь практически ничем не отличаются от священных писаний. Anyhow, that's a side point. Но это побочный момент. Okay. Anything else? No, nothing so far. Пока. Еще. Ага. Амала Говинда Прабху says, Dear Mahadyuti Swami, please explain why does it usually sound specifically like this, Sadhu, Shastra, and then Guru. Why in that, so, why in that order, yes. And does Srila Prabhupada for us constitute Sadhu in this triad? Mahadyuti Swami, пожалуйста, объясните, почему последовательность именно такая? Sadhu, Shastra, а потом Guru. И что, слова Шрила Прабхупады для нас это слова Sadhu? Yeah, because there's a verse like that. Потому что есть такой стих. Just a minute, maybe I can find it. Минутку, я постараюсь его найти. Sadhu, Shastra, Guru. I can't remember the rest of it. Sadhu, Shastra, Guru, Vakya. Vakya. Sadhu, Shastra, Guru, Vakya, Chite, Te, Koriya, Aikya, I think. That's how it goes. Да, по-моему, именно так в этом стихе я сказал. Yeah, Narottama Das Thakur. In a song by Narottama Das Thakur. Да, это из песни Narottama Das Thakur. So, but when Srila Prabhupada spoke of this three-way test, he didn't always say it in that order. Но когда Шрила Прабхупада упоминал этот тройственный тест, он не всегда в этом порядке перечислял. Sometimes he said it in a different order. Порой он менял последовательность. So the order is not so important. Но в каком порядке их перечислять не так важно. And your question, yes, for those devotees who were not initiated by Srila Prabhupada, yes, for them Srila Prabhupada is sadhu. И да, для тех преданных, которые не получили инициации у Шрилы Прабхупады, слова Шрилы Прабхупады — это слова саду. But he's more than sadhu. Но он не просто саду, он нечто больше. Because he's the founder acharya of ISKCON. Потому что он ачарья-основатель ИСКОН. Mm-hmm.
That's a role far beyond the sadhu of sadhu shastra and guru. Эта роль намного превосходит то, что имеется в виду под саду в этом тройственном испытании саду шастра гуру. Yeah, just a minute. Минутку. Yeah. Yeah, like for myself, I tend to take Srila Prabhupada's instructions and example as how do you say the most prominent guide for me. Например, лично я склонен принимать наставления и пример Шрилы Прабхупады как самый главный авторитет. Because Srila Prabhupada was synthesizing by his teachings and behavior the teachings of sadhus, of great acharyas, and of scripture. Потому что в своих учениях и личным примером Шрила Прабхупада свел воедино все примеры и все, что говорили великие ачарьи прошлого и священные писания. Шрила Прабхупада was a living example of the teachings of sadhu, shastra, and guru. Шрила Прабхупада был живым примером учений саду, шастры и гуру. So therefore, for me at least, that's most important. И потому, по крайней мере, для меня пример Шрилы Прабхупады самый важный, и его наставления самые важные. In other words, what I'm saying is that, at least for myself, I don't see that the sadhu part and the shastra part have equal weight with Srila Prabhupada's teachings and example. То есть, другими словами, я лично не считаю, что вот эта часть саду и часть шастры находятся на том же уровне, что и пример и наставление Шрилы Прабхупады. Они, Шрила Прабхупада для меня выше. Because Srila Prabhupada was manifesting all those teachings in a way that was suitable, just suitable for us. Потому что Шрила Прабхупада проявил все эти учения именно таким образом, который подходит конкретно нам. Therefore, what Srila Prabhupada taught and how he explained it. И потому то, чему учил Шрила Прабхупада, то, как он все это объяснял, and the example he set, те примеры, которые он подавал нам, these are all far more important than anything else, as far as I'm concerned. Насколько я могу судить, это все гораздо важнее, чем что бы то ни было другое. And they should be important for all ISKCON devotees. И для каждого преданного в ISKCON они должны быть столь же важны. Because if they're not, then what happens is that one of our contemporary gurus will tell his disciples something, and then another one will tell his disciples something very different. And what happens, there's a tendency to develop factions. Потому что если не придавать наставлениям и примеру Шрилы Прабхупады основного, главного значения, если они не будут краеугольным камнем ISKCON, то получится следующее. Просто какой-то из современных гуру будет говорить своим последователям одно, другой гуру будет говорить своим последователям другое, и в конечном итоге просто ISKCON будет раздроблен на множество частей. Which is very dangerous. И это очень большая опасность. So therefore, just a second. So therefore, everyone in ISKCON has to be sure that what he's hearing, what he's speaking, is lined up with Srila Prabhupada. И поэтому каждый преданный ISKCON должен изо всех сил стараться, чтобы все, что он говорит, и все, что он слушает, соответствовало тому, что говорил Шрила Прабхупада. When I was the president in ISKCON London, at one point I counted that we had disciples of 15 different gurus. Когда я был президентом храма ISKCON в Лондоне, я однажды посчитал, и оказалось, что на тот момент в храме находились ученики 15 разных гуру. And that was very, very difficult. И это все создавало очень и очень трудную ситуацию. Because everyone had some different instructions. Потому что у каждого из них были свои разные наставления. And I often had the experience that I would
I would tell a devotee something, give him some instruction or some service. И часто бывало такое, что я что-то говорю преданному, даю ему какие-то наставления, назначаю какое-то служение. And the devotee would say, а преданный отвечает, well, my guru told me, а мой гуру мне сказал, вот что. And I said, well, my guru told me, da-da-da-da-da-da-da. А я на это отвечал, а мой гуру мне сказал, вот что. And my guru is bigger than your guru. И мой гуру больше, чем твой гуру. Srila Prabhupada in for ISKCON devotees, he has to always be most important. Для преданных ИСККОНа Srila Prabhupada должен быть всегда самым важным. Srila Prabhupada is a unifying principle for our movement. Srila Prabhupada это объединяющий принцип нашего движения. More than Krishna. Больше, чем Кришна даже. Srila Prabhupada. Это Srila Prabhupada. Okay, now, are there any questions? Амала Говинда Прабху. Based on my contribution. Проходите с вами, Махарадж. А вот преданные, они могут также говорить, что Шрила Прабхупада сказал так. Например, ну, кто-то есть административная линия руководства, есть духовная линия руководства, и когда вы были президентом храма, вот вы как раз ситуацию такую описали, что есть один президент храма или там какой-то совет, например, да, у которого есть позиция какая-то, нужно что-то делать, и преданные, они могут не всегда ссылаться на свои гуру, они могут точно так же ссылаться на Шрилу Прабхупаду. Вот я слышал, например, такое выражение, что вот когда вы начнете следовать Шриле Прабхупаде, тогда я приму ваше решение. Ну, тут есть административная линия руководства, и она принимается только ну, вот, через призму видения какого-то преданного на то, как должно быть Шрила Прабхупада или гуру. Вот. Как связать вот эти две линии все-таки, потому что ссылаться просто на Шрилу Прабхупаду, это тоже всегда будет спором каким-то, наверное. Потому что нужно конкретное какое-то мнение, конкретное решение, конкретное действие. Как быть с этой административной линией? Не уверен, что вполне понял ваш вопрос. Постараюсь перевести и там посмотрим, что выйдет. Я могу попробовать. Что? Я могу попробовать сам выразить, что я хотел. Запутал. Да, давайте на английском. Здорово. Диа Махадити, с вами Махарадж. There are two lines of management. Амала Говинда Прабху. Амала Говинда. There are two lines of management in ISKCON. Spiritual line and administrative line. And sometimes devotees, they just quote not only their guru, they quote Srila Prabhupada and they say to president or some council, they say, I will accept your will, I will accept your decision only if you start following Srila Prabhupada. It's no difference. What? If you start following Srila Prabhupada, they say the same like for guru, for Srila Prabhupada, but who decides? I decide. Do you follow or not? You've been president in London. How you solve this? Because it's problem for administrative devotees. How to manage this? Yeah. It's a. You already said this in Russian. Yes. Yeah. It's a huge problem. Да, это огромная проблема. And there were many times when I thought that the only reason I would, because mostly the devotees don't have much respect for administrative authority. И в основном преданные ни грамма не уважают авторитетную административную линию руководства. And I thought I often thought that the only reason I was able to survive as the temple president there was because I'm an initiated disciple of Prabhupada. И я часто думал, что единственная причина, почему я смог выжить
на этом посту президента храма в Лондоне заключалась в том, что я инициированный ученик Шрилы Прабхупады. So therefore the devotees felt obliged to give some degree of respect. И потому преданные чувствовали себя обязанными хоть какое-то уважение мне оказывать. И в то же время я часто думал, что преданному, который не является инициированным учеником Шрилы Прабхупады, быть президентом храма — это настоящий ад. Not only that, because London is such a prominent city. Ну, плюс к тому, Лондон такой популярный город. It's kind of like the gateway between East and West. Это как ворота между Востоком и Западом. And it's a good place to get cheap flights. И там очень много дешевых авиарейсов бывает. But we had sannyasis coming in often, sannyasis and GBC members. И к нам постоянно прилетали саньяси, члены GBC. And often they were sort of turning everything upside down. И очень часто они пытались все перевернуть сверх на голову, с ног на голову. We'd be barely recovering from the visit of one sannyasi. Мы едва оклемались после приезда первого саньяси. And then another one would come and turn everything upside down in a different way. И тут же прилетает второй и снова все переворачивает с ног на голову, но уже по-другому. So yeah, there's a big misconception among devotees. They have this idea that the only relationship they need really is with their own initiating guru. Да, среди преданных есть такая есть такое укорененное заблуждение, что им не нужны никакие другие отношения, кроме отношений с их инициирующим гуру. One time I told the cashier, because Govinda's restaurant in London at that time was part of the temple. На тот момент ресторан Govinda's был частью храма в Лондоне. I don't remember what it was, some discrepancy with the cashier. И там у кассира на кассе были какие-то там трудности. And I corrected him. И я его поправил. No, you can't do that. Я ему сказал, так нельзя делать. And she said, only my spiritual master can tell me what I can do and what I can't do. Я поправил эту даму, которая была кассиром. Она мне отвечает. Я говорю, так нельзя делать. Она говорит, мне только мой духовный учитель может сказать, что можно делать, а что нельзя. So that was her last day as the cashier in Govinda's restaurant. После этого она перестала быть кассиром в ресторане Govinda's. Yeah, it's a real challenge, Amala Govinda Prabhu. Да, это очень трудно, Амала Говинда Прабху. And it's very good that the GBC has come up with this, this statement about the dual lines of authority. И очень хорошо, что GBC выпустила этот буклет выпустила такой закон о двух линиях авторитета. I helped Shri Ramaraj introduce this to the GBC in 2001. Я помогал Шиварами Махараджу внести эту концепцию в GBC в 2001 году. He called the two lines of authority parallel lines of authority. Он называл их параллельными линиями авторитета. I laughed. Когда я это услышал, я рассмеялся. I said, Maharaj, it would be really great if the two lines of authority were parallel. Я сказал, Махарадж, если они действительно будут параллельны, это будет просто великолепно. He said, but they're not parallel. Но, к сожалению, они не параллельны. Diverging lines of authority. Они расходятся. Yeah, but Prabhupada didn't see any. He didn't see any contradiction. He didn't see any dichotomy. Но Прабхупада не видел в этом противоречий. Никаких дихотомий не было. In fact, he said that the members of the GBC are the shiksha gurus for the whole society. На самом деле он говорил, что члены GBC это шикша гуру для всего общества. But you see, devotees are reading Prabhupada's books, and they're reading all this stuff all the time about spiritual master. Ну просто преданные постоянно читают книги Шрилы Прабхупады, и каждый раз они встречают там такое. Такое сочетание, как духовный учитель.
following the word of the spiritual master, trying to please the spiritual master. Мы всегда должны следовать наставлениям, указаниям духовного учителя, стараться порадовать духовного учителя. They don't read anything about the temple president. А про президента храма там ничего не написано. Following the order of the temple president, trying to please the temple president. То нужно следовать указаниям президента храма, стараться порадовать президента храма. Much of the time I had the impression that devotees considered the temple president to be a sort of necessary inconvenience. И очень часто у меня такое впечатление складывалось, что преданные воспринимают президента храма как такое неудобство, без которого невозможно обойтись. It was really hell. Это был настоящий ад. And when I look back on it, I don't know how I survived. Когда я вспоминаю то время, я не могу себе представить, как я просто выжил во всем этом. Actually, a couple of times I was on the verge of a nervous breakdown. На самом деле, не единожды я был на грани нервного срыва. Thankless task. Это thankless. Дира Прабу? Неблагодарная задача. Неблагодарный труд, да. But you get so much mercy from Srila Prabhupada and from Krishna. Но тот, кто выполняет это служение, получает огромное количество милости от Шрилы Прабхупады и от Кришны. You take that thankless task and you get such great mercy from the whole line of disciplic succession. Вы принимаете на себя этот неблагодарный труд и получаете огромное количество милости от всей цепи ученической преемственности. You get great purification. Это огромное очищение. It's the fire of ordeal. Это like hellish fire? I said it's the fire of ordeal. Ordeal like a hardship, right? What? Ordeal is a kind of hardship. Yeah. То есть это такой очистительный огонь труда. You know, just like we've often heard the example that diamonds are just coal that have been subjected to severe, extreme pressure for a long time. Мы часто слышали такой пример, что бриллиант или алмаз — это просто уголь, который долгое время подвергался чрезвычайной температуре, воздействию чрезвычайной температуры и чрезвычайного давления. You can't become a diamond without taking that pressure. И не получится стать бриллиантом, не пройдя через такое давление. Because why are you doing it? Почему вы этим занимаетесь? Not because it's fun. Не потому, что это весело. Not because you don't have anything else to do. Не потому, что вам больше нечем заняться. Not because you like to be a big controller. Не потому, что вы любите все очень контролировать. But because you're trying to serve Srila Prabhupada and his mission. Просто потому, что вы пытаетесь служить Шриле Прабхупаде и его миссии. So take heart. Так что укрепитесь. What's that verse? Give up such petty weakness of heart, O chastise of the enemy. Arise, O chastise of the enemy. Give up such petty weakness of heart. Воспрянь, о покоритель врагов, и отбрось эту постыдную слабость сердца. Sukaduke samekrit bala bala bao jaya jaya tuto yutaya yujasva naivan papa mavapshasi. Do thou fight for the sake of fighting. Сражайся ради сражения. Without considering happiness or distress. Не принимай в расчет счастье и страдания. Loss or gain. Потери и приобретения. Victory or defeat. Победы и поражения. And thus you will never incur sin. Так ты никогда не навлечешь на себя греха. Does that help, Amala Govinda Prabhu? Я ответил на ваш вопрос, Амала Говинда Прабху. Thank you very much, Махадьюти Свами. It's very nice. Мадхава пропустил задать вопрос. Пожалуйста, задавайте вопросы по теме. Хари Кришна.
Махадюти с вами. Примите мои поклоны, пожалуйста. Я хотела спросить, ну, вот в свете того, что Амала Говинда говорил, ну, и вообще о духовном учителе, есть, ну, такое указание, да, в следовании духовному учителю, да, это садхана ежедневная. Это круги, чтение книг, ранний подъем. Достаточно ли это условие, чтобы удовлетворить духовного учителя? Ну, что еще нужно, как бы, чтобы духовный учитель был доволен? About what we were speaking, concerning what we were speaking about just now, like it was mentioned that we should satisfy the spiritual master. And about the satisfying the spiritual master, there is a thing called sadhana, like waking up early, chanting one's rounds, reading the books. Is it sufficient to satisfy the spiritual master doing all this, doing this sadhana? Or is there something else that's necessary to satisfy the spiritual master? Sadhana doesn't mean just getting up early, chanting japa, and reading Prabhupada's books. Sadhana не означает просто вставать рано утром, повторять джапу и читать книги Шрилы Прабхупады. Devotees have a misconception like that. They think that sadhana means activity specifically of hearing and chanting. У многих преданных есть такое неправильное представление. Они считают, что sadhana это именно означает слушание и воспевание. But it doesn't. The word sadhana means practice. Но на самом деле садхана, слово садхана переводится как практика. So the whole system of bhakti yoga is practice. Так что вся система бхакти йоги это и есть практика. It's an integrated system. Это объединенная система. It's not just hearing and chanting. Это не просто слушание и воспевание. Another thing is that some devotees have the idea that there are sort of two things. There's sadhana, and then there's preaching. Like they're two very different things. То есть, с другой стороны, у многих преданных есть такое представление, что есть как будто две вещи. С одной стороны, садхана, а с другой проповедь. То есть это как будто две большие разницы. They're not different. Но на самом деле между ними нет разницы. Preaching is an essential part of sadhana. Проповедь – это неотъемлемая часть садханы. Because sadhana is the second word in the phrase Vaidhi Sadhana Bhakti. Sadhana – это второе слово из фразы Vaidhi Sadhana Bhakti. Which means practicing Krishna consciousness under the guidance of a bona fide spiritual master. Vaidhi Sadhana Bhakti означает практика сознания Кришны под руководством истинного духовного учителя. And the spiritual master is saying to go out and preach. А духовный учитель говорит, выходи и проповедуй. So therefore, preaching is a part of sadhana. Поэтому проповедь – это часть садханы. And regarding what will please your spiritual master, что касается вопроса, как порадовать вашего духовного учителя, one time Srila Prabhupada said, однажды Шрила Прабхупада сказал, if you want to know how to please me, если вы хотите узнать, как меня порадовать, ask me. Спросите меня об этом. So you might try that high-tech technique. Возможно, вам стоит самой попробовать использовать эту высокотехнологичную технику. Изощренную технику. You want to please your spiritual master, ask him how you can please him. Если вы хотите порадовать своего духовного учителя, спросите его, чем вы можете его порадовать. That's from the Common sense Purana. Это ведическая мудрость из Пураны здравого смысла. Who asked that question? Бхактин Лада. Бхактин Лада. Благодарю, Хари Кришна. Спасибо вам большое. Thank you very much, Хари Кришна. Лада, that's a Russian name? Yes, ancient Russian name. Were you named after the car, or the car was named after you? Это вас назвали в честь машины или машину в честь вас? Не знаю, но меня в детстве называли Жигули. I don't know, they called me a different car name when I was little. They what?
They called me a different Russian car name when I was little. Okay, anything else? Еще вопросы? Okay, thank you very much for your kind attention. Большое спасибо за то, что так внимательно слушали. И пользуясь случаем, я хотел бы сделать небольшое объявление. Махадити Свами — это саньяси, путешествующий проповедник. К сожалению, сейчас в связи с коронавирусом он не путешествующий, потому что границы закрыты, и он уже больше полугода застрял в Индии, не может оттуда никуда путешествовать, проповедовать. Поэтому единственный способ ему поддерживать существование — это ваши щедрые пожертвования. Поэтому, пожалуйста, не стесняйтесь, даже если вам кажется, что у вас очень маленькое, может быть, пожертвование, но все равно оно будет очень уместно. Спасибо. Я номер карты положил в чат. И у Амала Говинда Прабу тоже есть номер. Lord Ramachandra ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Bhaktavrinda ki jai. Jai. Я в комментарии к записи ВКонтакте выложу номер карты, хорошо? Если кто-то не успел записать, ВКонтакте. Спасибо, Харе Кришна.